Мужики на камуфляже, даже на гражданке. И тут выходят замуж только гражданки. Тут стригутся коротко, редко улыбаются, стреляют метко, в доме разуваются. Тут солдатам в кузов мужики кидают сиги. Тут даже по приколу не кидают зиги. Тут не выкупают, нет постороннюю. Травмам детства мозг не строят с посторонними. Сыновья тут